Доброе утро, зрители Stop Game! В эфире Инфакт. О Beyond Good and Evil 2 давно не было каких-либо внятных вестей, но Ubisoft о ней все еще помнит. Не верите? Так есть пруфы. В грядущее юбилейное издание первой части была добавлена сюжетная связь с продолжением. Beyond Good and Evil 20th Anniversary Edition содержит новое занятие, через которое геймеры разузнают больше о прошлом Джейд. Для этого необходимо собрать косметические награды, связанные с главной героиней. Но на этом не все. Как уточнили в Ubisoft, свежая миссия также предложит сюжетную нить, связывающую оригинал с пиратами из сиквела. В чем именно заключается эта связь, пока не ясно. Разобраться в задумке разработчиков получится уже совсем скоро. Переиздание Beyond Good and Evil стартует 25 июня на ПК, PlayStation, Xbox и Nintendo Switch. Версии на физических носителях для всех консолей увидят свет позже. В 2025 году важнейшей игрой года, без всяких сомнений, станет GTA 6. Это настолько большой релиз, что даже крупные издатели не хотят выпускать свои игры рядом с GTA-шкой. Мысль «давайте не будем конкурировать с GTA» витает даже в офисе Microsoft. Глава Xbox Game Studios Мэтт Бути на интервью дал ясно понять, что компания прекрасно создает опасность соседства с этим проектом. Да и поведение мелкомягких на своей презентации указывает на опасения издательства. Недавнее шоу Xbox изобиловало добротными проектами, но точную дату релиза получили не все. Например, для перезапуска Fable, Doom The Dark Ages и South of Midnight ограничились лишь 2025 годом, а игры вроде Gears of War, E-Day и Perfect Dark все еще не обзавелись датой старта. Кроме того, руководитель уточнил, что из-за большого количества игр в производстве команде приходится с особой тщательностью подходить к распределению слотов. Это необходимо, чтобы избежать конкуренции между продуктами от внутренних студий. Также Xbox Game Studios старается быть честной со своей аудиторией в плане сроков релиза, подчеркнул Бути. Говорит, если до запуска осталось больше года, мы не будем пытаться сузить окно выхода, которое в итоге имеет все шансы оказаться ложным. Опция показывать игры не за 5 световых лет до выхода, а чуть ближе к релизу, видимо, не рассматривается в принципе. Специалисты по физическим изданиям из компании Limited Run Games организовали собственный показ игр. Шоу под названием LRG 3 2024 содержало ворох анонсов, трейлеров и апдейтов. Вот некоторые из них. В 2025 году выйдет Fighting Force Collection, включающая две части классического битэмап. Первая запустилась в 1997 году, а вторая в 1999. Переиздание посетит ПК, PlayStation и Switch. Цветастый экшен-платформер Renane был анонсирован несколько лет назад для Switch. Свежий трейлер подтвердил, что проект обзаведется физическим изданием для консоли осенью 24-го и выйдет в Steam. Состоялся анонс Gimmick 2 для ПК, PlayStation, Xbox и Switch. Gimmick — это платформер с секретами и сокровищами. Игра сохранила сложные испытания, свойственные оригиналу, но представит облегченный режим в качестве альтернативы. Релиз в 2024 году. Приключенческий боевик Fear Effect из 2000-го получит порт на современные консоли. Утерянная классика повествует о наемниках, которым необходимо отыскать дочь влиятельного мафиози. Релиз в 2025 году. Tomba 2 The Evil Swine Returns получит ремастер в 2025 году на ПК, PlayStation и Switch. Тем временем улучшенная версия первой части стартует 1 августа на тех же платформах, за исключением PlayStation 4. Туда игра заедет чуть позже. Atari все-таки воскресила своего провального маскота Бабси. В конце презентации состоялся анонс Bubsy in the Perfect Collection для ПК, PS5, Xbox Series и Switch. Limited Run Games перенесла игры серии на движок Carbon и сгладила их шероховатости. Как гласит описание, в набор также включили артефакты и интервью. Запуск в 2025 году. Еще издательство представило ряд анонсов поменьше и напомнило про уже анонсированное. Например, физическое издание Wolfenstein 2 The New Colossus для внезапно Switch выйдет летом этого года. Carrix Hitman Blood Money Reprisal осенью, ну и так далее. Заинтересованных в пожилых и не очень играх на физических носителях приглашаю перейти по ссылке в описании и изучить полный список. Давно не было новостей про Dragon Age. Что ж, я вам принес свеженькую. В беседе с Game Informer создатели игры рассказали о причине смены названия проекта. Как пояснила гейм-директор Корин Буше, сердце и душа проектов от BioWare формируются в процессе разработки. Поэтому, когда студия осознала, что во главе угла стоит не Солос, а группа компаньонов, было решено сменить название. При этом Буше подчеркнула, что у эльфа сохранилась ключевая роль в истории. Вот цитата. «Для понимания, я обожаю Солоса, и он является важной составляющей игры. Но этот проект
не о нем. Озвученное мнение поддержали и другие ведущие разработчики. По словам творческого руководителя Джона Эплера, Dragon Age всегда была про персонажей и команду спутников, а не только про злодеев. Более того, на Страже Завесы предложат наилучших компаньонов во всей франшизе, уверен генеральный менеджер Гэри Маккей. Проработанные герои — это, конечно, классно, но вообще-то очень жду новую пачку инфы про редактор персонажей. Давненько про него не было слышно. Фанаты Elden Ring вовсю наслаждаются или настрадываются DLC Shadow of the Earth 3, которая вышла накануне. Однако победа над новыми боссами не принесет игрокам новых ачивок, только удовлетворение от выигранной схватки, потому что достижений там тупо нет. Для давних поклонников From Software такая ситуация с достижениями не является чем-то неожиданным. Студия обычно не добавляет ачивменты с релизом DLC для своих игр. Исключением стало лишь дополнение The Old Hunters для Bloodborne, но это можно объяснить эксклюзивностью Souls-like для PlayStation. Кстати, напишите в комментах, как вам дополнение. Я не фанат соулсов, но с удовольствием погружаюсь в чтение и обсуждение баланса DLC. Экспертное заключение фанатов так и не выяснил. Появилась новая деталька в истории закрытия Tango Gameworks. Глава Xbox Game Studios Мэтт Бути в подкасте Strictly Business намекнул, что решение закрыть студию было продиктовано сменой руководства команды. Как было ясно из новостей, Microsoft собиралась что-то делать с внутренними студиями Bethesda, чтобы сменить приоритеты в ресурсах и проектах. Однако если Roundhouse Games влилась в другую команду, то Tango Gameworks решили закрыть полностью. Когда Мэтта спросили напрямую о причинах такого решения, он ответил весьма уклончиво. Вот цитата. В Hi-Fi Rush было вложено много труда, и эта отличная игра многое принесла нам. На успех проекта влияет множество факторов. Кто стоит у руля, кто принимает творческие решения, взялась ли за работу та самая команда, что достигла успеха в прошлом. Мы должны взвесить все факторы и спросить себя, а все ли у нас есть для того, чтобы достичь успеха? Конец цитаты. В речи главы Xbox Game Studios читается намек на то, что компания не видела для себя ценности в Tango Gameworks после ухода из компании в 2023 году ее основателя Синдзи Миками. Пусть он и не был непосредственным руководителем разработки Hi-Fi Rush, а лишь продюсировал проект, все равно он мог оказывать, и наверняка оказывал, сильное влияние на проект. Появился новый трейлер The Alters. Занятные игры про кучу янов-клонов, которые выживают в опасных условиях и не забывают время от времени погружаться в самокопание. В новом видео протагонисту The Alters не дает покоя вопрос «что если?». Что если бы он не уехал из родного города? А что если бы он не расстался со своей возлюбленной? Если верить 11 бит, в игре реализована сложная система эмоций. Каждый Ян — полноценный человек со своим мировоззрением, целями и характером. Все это нужно учитывать, чтобы на вашей базе не воцарился хаос. The Alters запустится в 2024 году на ПК, PlayStation 5 и Xbox Series. Подтверждены русские субтитры. А пока вы ждете Alters или что-то другое, можете заглянуть на наш сайт. Там, например, лежит новый разбор полетов игры B-Movie. Хорошего вам понедельника. Пока!